Всем привет, дорогие друзья и подписчики! Пришла мне посылочка. Может быть, я догадываюсь, что здесь. По трек-номеру она не отслеживалась. Ее прислали заказным письмом из Гонконга и принесли мне сразу домой. Скорее всего, здесь зажигалка. Но я не знаю. Сейчас откроем, посмотрим. Да, ребят, это зажигалочка. Вот такая вот. Здесь видим такая надпись. Здесь такой волк. Надо ее заправить. Сейчас я ее заправлю и снова буду записывать видео. Так, ребят, заправил я зажигалочку. Также видим, оценили ее в $3 и вес не написали почему-то. Была вот в таком пакетике. Сейчас я вам покажу, как она горит. Я давно себе хотел бензиновую зажигалку купить, но никак не мог, почему-то в нашем городе. И вот решил заказать. Ссылочка на нее будет в описании. Вот такая вот прикольная зажигалочка. Здесь такая поверхность, как бы рифленая. Ну и собственно все. Спасибо за просмотр данного видео, ставьте лайки. Всем пока.